Здравствуйте, господин президент. Я очень рад видеть вас. Mr. Prime Minister. Да? Окей. Уважаемый господин премьер-министр, уважаемые коллеги, мы очень рады вас видеть. Наша предыдущая встреча проходила год назад, и это было на полях саммита ШОС в Астане. Должен отметить, что Пакистан был и остается нашим традиционным партнером в Азии. Мы дорожим отношениями, которые сложились между нашими странами. Хотел бы отметить, что мы в ходе предыдущей встречи договаривались об активизации наших отношений, и некоторые вещи действительно удалось сдвинуть с мертвой точки.